Камин Элизабет. В данном случае камин без очага. Такая вот просто витрина внутри. Бывают варианты, где еще вот так вот полочка стоит. Здесь заказчик попросил без полочки. Цвет дерева слоновая кость. Это натуральный дубовый шпон и покрыт эмалью. Мы используем только натуральный шпон. Это не пленка, не бумага. Отличная итальянская эмаль. Хорошая. Химией не воняет. Что для многих важно. Любой камин мы можем изготовить вот с такой вот нишей. Размеры мы делаем также любые. Хотите, сделаем там внутри полочки. Хотите, поставим дверки открывающиеся. Цвет внутри вот можно сделать как вот здесь, в цвет камина. Можно сделать контрастный, черный. Пожалуйста, любые варианты. Звоните, пишите. Все согласуем с вами. Сделаем, привезем. Если вам понравился данный камин, поставьте лайк. Также не забудьте подписаться на канал. Видео у нас выходит много, часто. Если вы себе ищете камин, подписывайтесь. Обязательно увидите вариант, который и подойдет и вам. Многие у нас покупатели купили уже и не один камин, а по два, а бывает и по три. Были случаи, когда и 5 каминов купили. В квартиру, на дачу, родственникам, бабушкам, дедушкам. Сделаем и вам. Ждем ваших заказов.